Дорогие жители села Зубревка, разрешите вас поздравить с таким замечательным праздником, 1 мая, праздником труда и мира. Хочу пожелать вам в этот замечательный день здоровья, семейного благополучия и успехов во всех ваших начинаниях. Спасибо. Поздравить я хочу с днем весенним, 1 мая, день труда, я всем успехов и удачи пожелаю. Трудовых вам пожелаю я свершений и побед. Каждый, чтоб своим трудом на земле оставил след. Я желаю, чтобы труд уважали и ценили, чтоб, гордясь твоим трудом, мирно счастливо мы жили.